Ну, сегодня вы стали свидетелями проведения тактика специальных учений по тушению условного пожара в зданиях с массовым пребыванием людей, с одновременным проведением аварийно-спасательных работ. Я в двух словах хочу сказать, почему был выбран именно этот объект, потому что торгово-развлекательный центр «Фабрика» является крупнейшим одноэтажным зданием в Европе, чтобы вы поняли. Площадь 18 гектар, то бишь 82 тысячи квадратных метров. Одновременно в нем могут находиться до нескольких десятков тысяч человек, я имею в виду посетителей, учитывая, что до трех тысяч обслуживающего персонала еще. Вот. Характеризуется этот чем первое то, что я сказал большим количеством одновременно находящихся людей, второе довольно таки сложная э -э планировка этого здания. Вот, большое количество горючей загрузки. Это и отделка, кафе, бары, магазины, товар, все прочее. Довольно-таки разветвленная большая инженерная система. Вот, все это может способствовать при неблагоприятных ситуациях, это развитию пожара, вот, затруднению спасания людей. Поэтому сегодня выбран был этот объект ну, для того, чтобы силами Херсонского гарнизона Державной службы назначенных ситуаций в Херсонской области. Мы проводили эти учения. Было задействовано 11 единиц техники. Я имею в виду это службы вот, до 80 человек личного состава. Плюс мы еще задействовали ХАКАРС, это Херсонская аварийно ритуальная служба, вот, медицину катастроф. И одна из, скажем так, Главных основных задач было это задействование обслуживающего персонала ну, для проведения первичных действий. Потому что есть время, скажем, до прибытия первых пожарных подразделений, обслуживающий персонал, который своевременно проходит обучение, тренировки и все прочее, он должен выполнить первоочередные действия по эвакуации людей, находящихся в здании, вот, и принятию мер по первичному тушению пожара. За сколько времени? И Ну, естественно, что в идеале ничего не бывает. Вот. Но, в принципе, та цель, которая была перед нами поставлена, она сегодня достигнута. Вот. Мы и учения это проводятся. Процитирую слова великого полководца, да, тяжело учение, легко в бою. Для этого и учения проводятся, чтобы выявить какие-то слабые стороны, какие-то просчеты в этом плане. Потому что я вам хочу сказать, что Пожарная тактика, ну, как и всякая наука, она есть свои правила, есть законы и все прочее, но к ней еще нужно подходить творчески, потому что по ходу действия возникают ситуации, где руководитель на том или ином боевом участке должен своевременно принять какое-то командирское решение, вот, направленное для быстрейшей ликвидации чрезвычайной ситуации. Да понимаете, это как, скажем, дорога, есть пункт назначения от а, а до Б, казалось бы, все предусмотрено, есть знаки, есть полосы, есть проезды. Но каждый водитель выбирает свой режим движения для достижения конечной цели, чтобы достичь конечной точки. Вот так и, и у нас здесь. Мы хотели одновременно с тем, что есть каноны, есть какие-то те законы, которые вот, установлены, еще чтобы люди подходили, скажем так, может быть, творчески к выполнению вот этой задач. Поэтому были усложнения, были все. Сегодня мы посмотрели, как работают системы противопожарного. Обеспечение объекта, это и дымоудаление, и сигнал. Я скажу, что объект очень насыщен этими системами. Вот это и сигнализация, это и тушение, дренчерные завесы, это противопожарные преграды, вот, противодымная вентиляция, система значит, аварийного эвакуационного освещения, вот, которая тоже вот сегодня мы пригласили и фирму обслуживающую, которая тоже требует, как любое инженерное решение, постоянного надзора, постоянного технического обслуживания. Можно коротко для зрителей схему, тактическое задание Ну, у нас была задача, что пожар возник в одном из кинозалов, в момент проведения киносеанса, в котором находились люди. Вот и вокруг этого мы обыграли всю ситуацию. Одновременно эвакуация людей, тушение пожара, недопущение в дальнейшем распространения. Ну, в общем-то, цель, учебная цель была достигнута. О недостатках мы поверим позже более узком кругу, я думаю.